Здравствуйте, милые мои слушатели! Вот в руках у меня книжка сказок, и, конечно, я сегодня опять хочу познакомить вас со сказкой, которая называется «Как собака друга искала». Вот давным-давно в лесу жила собака. Одна, одинёшенька. Скучно ей было. Захотелось собаке друга себе найти. Такого друга, который ничего не боялся бы. Встретила собака в лесу зайца и говорит ему: «Давай, зайк, с тобой дружить. Ха-ха-ха. Вместе жить. Хал-хал». «Давай!» – согласился зайка. Вечером нашли они себе местечко для ночлега и легли спать. А ночью бежит мимо них мышка. Собака услышала шорох. Да как вскочит, как залает громко! Заяц в испуге проснулся. Уши от страха трясутся. «Зачем лаешь?» – говорит собаке. «Вот услышит волк, придет сюда, да и съест нас». «Неважно это, друг, ау-ау», – подумала собака. «Волк боится. Вот волк, наверное, никого не боится». И утром распрощался собак с зайцем и пошла искать волка. Встретила его в глухом овраге и говорит: «Давай, волк, с тобой дружить, вместе жить». «Что ж, – отвечает волк, – вдвоем веселее будет». Ночью легли они спать. Мимо лягушка прыгала. Собака услышала, да как вскочит, как залает громко. Волк в испуге проснулся, и давай ругать собаку-то. «Ах ты такая розеткая! Услышит медведь, твой лай придет сюда и разорвет нас!» «И волк боится», — подумала собака. «Ау-ау! Уж лучше мне подружиться с медведем!» Пошла она к медведю. Медведь-богатырь! Вот она ему и говорит: «Миша, давай дружить и вместе жить». «Ладно, – говорит медведь, – пошли ко мне в берлогу». А ночью собака услышала, как мимо берлоги уж змейка такая полз. Вскочила и залаяла. Медведь перепугался. И ну бронить собаку. «Перестань, придет человек, шкуру с нас снимет». «Ну и дела», — подумала собака. И этот оказался трусливым. Сбежала она от медведя и пошла к человеку. «Человек, давай дружить, ау-ау, вместе жить». Согласился человек, накормил собаку теплую к
конуру ей построил возле своей избы. Ночью собака дом охраняет, лает, а человек не ругает ее за это. Спасибо, говорит. С тех пор собака и человек живут вместе дружно и помогают друг другу. Вот и вся сказка. До новых с вами встреч, мои дорогие. До свидания.